Ты что, говоришь, кадр? Да, да. Нина. Нет, собака съест. Собака монстр. Троглодит. Троглодит. Как и троглодит. Пытаешься, да? А? Пытаешься? Хвостом не лезешь, но пытаешься, да? Мы пытались. Все, я побежал тебя. Догоняй. Нина. Нина. Ку-ку. Ку-ку. Ой, ты в туалет убрала? Ага, в туалет. Как раз на камеру. Поросенок. Самая маленькая собачка. Чихуахуа. А вот считай, она точно чихуа, да? Да вы что, если у него родословно есть, ему точно же полезла обследовать территорию. Все, пиздец нахуй ковру. Или чего там, что это такое. Все. Это чем сравнить с моей ногой, ёпта. Вот. Вот моя нога чихуахуа. Чихуахуа, дай нам интервью. Нинка, ногу набухалась. Меньше надо пить. Ты груни, бля, пиздец. Что нихуя не умеет, зубов нет, блядь, играет. А как курицу жрет, никто еще не видел, да? Все, пиздец. Она решила сожрать ковер. Хотя зубов нет, слава богу. Она сожрала. Нина, дай нам интервью. Нин. Задумался, о чем задумался? Нинка. Чуп-чуп. Что там нажимать? Колобок. Сыгрался. Так как я, блядь, сюда попала, да? Ну, блядь, ноги, какие вкусные ноги, да? Ну, как нога вкусная? Я загораживаю. Вкусная ножка? Какая вкусная ножка. Скажи, хозяева не кормят, себя сажу в пизду. Это делаешь нахуй. Полезла на гору, блядь. Игруня. Мелкая. А, какие мы крутые. Сожжем ковер. Ковер плохой. Что он тут лежит? Утащи его нахуй отсюда, мне, да. Опять упадет, блядь, ну любому. А, вот сигаретки мои. Нашла. Нина, Харри. Нина. Нина Фёдоровна. Ой, не могу. Вот сверху снимать, мне уже горячку трудно сидеть. Привет, блядь. Это не котенок, это собака, если что. А я сначала подумала котенок, Настя. Я сначала тоже. Который не дорос еще. Кстати говоря, подумала котенок. Да это котенок такого вот размера еще, блядь, не Я ходит. подумала, что ребенок какой-то. Ты говоришь, что ребенок. Думаю, ну ладно, ребенок. Ну и думаю. Да И котенок. ну такая, ты смотрю, сидишь одна, думаю, а где ж ребенок? Может, это за палаткой там или еще где. Нина, тебя снимает скрытая камера. Скажи что-нибудь нам. Нина. Коль. Скажи гав. Джана надо было назвать. Да я посмотрю, как родословно, да, тут так назову. Джана. Гав. Любимая. Скажи. Да, Маша? Джаны. Да? Бля, какая ты груня, сука, пиздец. Даже без меня тебе интересно играть. Да, Коль? Да, Коль? Ну все. Ну все, давай, близко эти. Ну, видишь, камера. Тюп-тюп. Ну все. Все, смотри, не кувырканись.